сейчас, сегодня 3 декабря, я пришла с работы. Ну вот вчера еще все было весело и легко, более-менее. А сегодня я пришла с работы, там по хронологии подошли мои видео из середины осени, октября. Я там выпустила ролик, как я болела. Ковидная реальность называется. И заболела я, на больничный пошла с 8 октября. Была 10 дней на больничном, кашляла долго-долго. Врач сказала, вы долго еще будете кашлять. Выписала меня через 10 дней и говорит, вы долго еще будете кашлять. И вот я до сих пор кашляю. 3 декабря сегодня, уже скоро 2 месяца. И я до сих пор кашляю приступами. И вот именно сейчас такой приступ вечером произошел. Я пью тут гербиончики всякие, когда начинается какой-то приступ. То травку какую-то пью, то сё. Вот у меня такой приступ, что я пока не поглотаю, там у меня дыхалка сбивается. И вот я не знаю, что со мной. Я не знаю. И сколько я еще буду кашлять. И вообще у меня такое чувство, что у меня всякий раз у меня такое чувство, будто бы я по новой начинаю болеть. Ну, товарищи, честное слово, надоело уже. Сейчас хотела померить температуру, а у меня градусник разложился. Ртуть разложилась на 2 части. Ну, у меня вечно какие-нибудь потрясения. Говорю, Эдик, надо покупать новый градусник. А Эдик его под горячей водой греет. Он на всю расползается по всему периметру шкалы. Он его начинает стряхивать, а он разбегается на много-много запчастей. Ртуть это. Ну, в общем, я так и не смогла померить температуру. Вот. И вот такой кашель. 2 месяца. И аж слезы текут. И голос у меня до сих пор севший. Я не знаю, что со мной. Я не знаю, что со мной. И вот ничего, вроде бы более-менее устаканивается состояние. Потом бах, опять мне прилив такой, знаете, экзотики этой. Может, еще у кого-то такое. Капец. Что делать? Не знаю. Кашляю, продолжаю. Сейчас пойду наколочу себе какого-то чая теплого и буду хлебать.